Из всех молитв, какие знаю, пою в душе или вслух читаю, какою дышит дивной силой молитва: Господи, помилуй. Одно прошение в ней немного, прошу лишь милости у Бога, чтоб спас меня своею силой. Взываю: Господи, помилуй. Плыву в житейском бурном море, встречаю радости и горе. От бурь какой спасался силой? Молитвой: Господи, помилуй. И горе таяло, и радость мне приносила вдвое сладость. И все то было дивной силой молитвы: Господи, помилуй. Когда лились от горя слезы или страстные смущали грезы, тогда с особой сердца силой твердил я: Господи, помилуй. Уж близок я к последней грани, но все ж горячими слезами, хотя с увядшей тело силой, молюсь я: Господи, помилуй. Душа, окончив жизнь земную, молитву эту, не иную, тверди и там ты, за могилой, с надеждой: Господи, помилуй.